А за мороз и снежный кавардак ответишь перед летним пепелищем. Управу на тебя такие отыщут и сгонят до упора на чердак. Прощение в слезливую канву снесут во враги, забросают в штольни и воробьиной арией дополнит о зимней неприглядности молву. Но знаю, эти пляски на костях вдруг обрывают на тревожной ноте, и каждого по жесточайшей квоте заставят у тебя пожить в гостях. Поэтому и я настороже тулупы осыпаю нафталином и в сахаре протертую малину держу про всякий случай в гараже. И так и сяк, а надо бить челом, такие здесь идут меридианы, что стоит быть всегда немного пьяным. Фомой безверным пятится ослом.